Дорогі наші мами і тата, ви у школі з нами в цей час. Як приємно усіх вас вітати, як приємно нас бачити вас. Та хіба ж ми усіх привітали? он дідусь і бабуся твої. І сестричка, і брат завітали. Радо в школу, на свято сім'ї. Добрий вечір, наші дорогі мами і та татусі, дідусі і бабусі. Доброго вечора, усій нашій шкільній родині для дитини найважливіше, що вона має. Тиха гавань, ласкава країна, країна дитинства і мрій. Але, на жаль, ритм повсякденного життя часто не дозволяє нам зустрітися разом, помріяти, породіти, порозмовляти. Спасибі за те, що ви зібралися тут. У шкільній залі, щоб разом зі своїми дітьми відсвяткувати День сім'ї, свято, яке стало традиційним і улюбленим у нашому районі. Давайте ж відкриємо наш родинний концерт пізнеї про сім'ю. Ми може всі багатовіче. នេះជាស្ថានភាពរបស់ខ្ញុំ Во-первых, это главная любовь. Всем сердцем и душою, и разумом. Не просто, чтобы бурлила страсть кровь, а трепетом. и каждый день по разуму. Второе, дети, что за дом без них? Пустыня без колодца не напиться. А дети, это жизнь, это родник, и продолжение рода. Пусть струится. Потом за года, лишь она часто не пережет от лета. Старайся, струнка и весна, радься с собой уже дета. Четвертое терпение, оно поможет пережить невзгоды, беды и одолеет солнышко окно, что и не заледенело белым. А пятое, ответственность а тихого. В фундаменте семей, в детский камень. Они помогут защитить любовь. От а ветра сохранить душевный патрон. Шестое, уважение. Только с ним приобретешь успех. Знамя общее, всегда считая мнением других. Научишься своим собственным. И наконец, седьмое, чистота. Везде, в дому, в душе, твоей и помыслах. Вот так я представляю свой очаг. Где я любима, счастлива, где полностью. Расскажу вам. Що таке моя сім'я? Разом дружно проживаю і пісні про це співаю. Є немало мам на світі, мами добрі, мами світлі. То одна є наймиліша, хто вона, скажу вам я, бідна матінка моя. Ще колись немовля. Намагля... Ще в колись не мовляв, слово мама вимовляй, найдорожче світі слово так звуть у рідній мов. Слово тата поважаю, він же голова сім'ї. Все вміє і все знає, допоможе мені. Тато сильний і завзятний, і господарь нашій хаті. Все майструє і ладнає, бо до хистінь має. Діти бачиться в вони бо не праці витирани, усіх внуків ніжно люблять. И я скажу, не отголубляй. Я маня все враты, красив свитер, как смотри. Знаешь, очень важно, свитер, семья, знаю, это и есть семья. Мы с ребятами почитали, и оказалось, что у нас в классе 43 бабушки и 44 дедушки. Это же целая армия добрых, заботливых, нежных людей. Вы по-своему влюблены в своих озорных, неугомонных мечах не по-матерински, не по-отцовски, а по-бабушкински и по-дедушкински. К сожалению, мы не сможем вам пообещать, что больше никогда не провинимся, но обещаем, что с этого дня будем доставлять вам меньше хлопот и больше радости. Мы изучили вас и, и установили, что наши дедушки и бабушки самые мудрые, самые добрые, самые, самые ласковые. Многие из вас сегодня на пенсии, но отдыхать вам некогда. На вас держится дом, а как бы мы учились без вас, ребята про это и стихотворение выучили. У мамы работа, у папы работа, у них для меня остается суббота. А бабушка дома всегда, она не ругает меня никогда, усадит, накормит, да ты не спеши. Ну что там с расскажи. Я говорю, а бабушка не перебивает, не перебивает, по крутинкам гречку перебирает. Ну вот, вот так нам хорошо с ней даём. Без бабушки, какой же дом? Ходит в школу на собрание. Варит бабушка бульон, ей за это каждый месяц, но все под подстаем. Если бабушка сказала, то не трогай, то не На Надо слушать, потому что дом на сердце на ней. Мы для вас нашли завдание. Рассудить соревнования. Кому первым в споре быть и при сегодня получить. А сейчас у вас... это когда мама. Это когда вместе мама, папа и я. Как это называется? Четверо. Молодцы наши родители. А теперь второй вопрос. Самый дорогой, самый любимый, самый нежный человек на земле. Кто это? Мама. Молодцы. Опять ему дали. Место, где мы все поможем вместе. Молодцы. А теперь четвертый вопрос такое маленькое, пищащее, но ну, э, доставляющее много хлопот, но все его очень любят. Молодцы! В них играют все детишки. Молодцы! А теперь, уважаемые гости, послушайте загадки и догадайтесь, о каких профессиях в них говорится. Он не Бог, не Дед Мороз. Смешите, где смогут. Подожди, ты что меня сдашь? Сейчас заканчиваем, что Ну что, дорогие гости, вы уже догадались, изображают наши ребята. Правильно. Дальше. পড়া <laughs> পড়া не слышно, опустится звезда, И ромашка останется за ладони, а белогривые лошадки, а Oh my god. небольшое. температурное понижение ожидается во время контрольных работ перед каникулами. Особо неблагоприятные дни перед каникулами. Самым главным рекомендуется соблюдать режим работы и отдыха. Не падать духом, ведь в начале января вас опять ждет полоса благоприятных дней. Желаю вам долгих и счастливых лет жизни, радости детям, удачи в делах, достатка в доме. Будьте счастливы. Спасибо всем. জানেেযেলেন আকারানানেযেন আানানেয়েন আানানে।